ребят, печалька. Помните эту машинку? Так вот, папа мне ее... Извините. Давай. Да блин. Короче, вот что он с ней сделал. Ребят, давайте наберем хотя бы 10 лайков, и она починится сама. Ну или я ее починю. Давайте наберем 10 лайков. Ой, 10 подписчиков. И тогда мы уже на канале наберем 10 подписчиков, и я ее починю. Хорошо? И новый видос про нее выпущу. Хорошо? Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И да, подписывайтесь на это видео, ставьте лайки, комментарии пишите. Всем пока.